Шпики за ним по стритам трусили, скрывались за каждым зданием. Он прибыл сюда из Советской России, наверное, с тайным заданием. Он видел, здесь ценится жизнь недорого, дни безработных тяжки. Он шел по стране всемогущего доллара, сжимая ненависть в кулаки. Он понял тогда, разведка боем, решение его непреклонно. Проверил он снова строфы обоймы, в каждой 4 патрона. И вот перед ним зал огромный, он встал, оглядел людскую громаду и прямо в еще не утихший гомон голос метнул, как гранату. Такому, вливаясь в овации гром, всю силу ладони отдашь. И докеры говорили о нем: этот наш. Годы текут, Гудзон рекой, крутится также планета. И кто это слух распустил такой, что нет поэта? Только вчера его полным сил видели в Детройте. Там коммунистам он говорил: силы утройте. Смерть? Напрасно слухом стараться. Жизнь ему долгая выдана. Сегодня Нью-Йорком в рядах демонстраций идет он, высокий, видный. Спешит во Фриско, Флоридой шагая, тверда походки чеканка, то появляется он в Огайо, то в Чикаго. Пусть запрещают, он прорвется наперекор всему. Слово его идет сердцеводцем, нету преграды ему. И всюду, где он, в стремленье одном, перед толпою бурной, скамья в Гайд-парке и бочка вверх дном становятся сразу трибуной.